Я приехала из міста Ривного, Украина, Хочу подякувати ты що еще отправила допомогу нашему дому. Меня зовут Татьяна, я приехала из дом розграблен, разгромлен, поэтому не было ни жилья, ни имущества. И наш дом с их девочками, которые очень открытые, которые нежные, добрые, с которыми можно чаю попить, это те душой которые настолько помогают просто вот отогревая прежде всего тебя, а второе они очень очень помогли нам одеться, обуться и одеяла и подушки можно взять. Спасибо нашему дому за поддержку, что помогают нам. Спасибо вам большое. Мы здесь нашли то, что давно искали, то, что нам, ну надо было нам нашим детям. Здесь и игрушки есть, здесь и одежда, какие-то даже постельные есть. Ну, спасибо за помощь, за то, что не забываете и всячески помогаете вот, беженцам.